Я сейчас расскажу, почему, заходя в какое-то помещение, вы начинаете чихать. Мы зашли вот сейчас с супругой в кафе, да, сели, заказали, сидим, ждем. Вот. И то она начинает чихать, то я начинаю чихать. А в кафе прохладно. Но мы чихаем не из-за того, что тут прохладно, а из-за того, что на нас дует кондиционер. Но мы чихаем не из-за того, что он дует холодным воздухом, а из-за того, что в нем полно плесени, бактерий и микробов, которые раздражают нашу слизистую. Именно поэтому. Поэтому уходите из таких помещений, либо выключайте кондиционер, чтобы он на вас не дул.